Представляете, я как всегда здесь сижу, монтирую. Такие непонятные какие-то вдали крики, а я-то не пойму. У меня в видео всегда козы. Думаю, может, в видео козы-то были со мной сейчас. А они ушли, а я села здесь на корточке. Давай, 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 давай сюда. Ушли вон. Джета! Вон стоит она и орет там. Джета! Ну все, если испугались, это все, они не соображают. Джета, Джета, Джета! А Джета ломанулась по направлению к дому. Видите, я им ору, эти прибежали, а эти все, они от страха. Они не... Джета, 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 звездуля! Звездуля, звездуля! Звездуля, звезду... Ну, стадо, убежали. Вернее, они испугались, они там вон побежали по направлению к дому. Все, идем домой. Час погуляли, все. Я ж не буду часть там, часть здесь. Пошлите. И орут там где-то. Все, они когда пугаются, козы, у них от страха вообще остатки мозга отключаются. Там и так немного, вон там где-то вдали носятся и орут дико. Ненормальные. И у них от страха вообще остальная часть мозга, вот они, маленькая, она отключается. Вот они, вот они. Уши бегут тут. Они меня потеряли. И давай орать. Ну, набегались, наорались. Вон. Этим-то ничего, а это идет опять задыхается. Ей-то тяжело бегать, носиться. А еще испугалась и носилась тут. Еле дышит. Стадо один ушел, и все за ней. Все здесь, не идем домой. Смотрите, красиво на речке гусики плавают. Гусики, там утки бегают всякие, дикие я имею в виду. Вот так мы гуляем. Собьются в тенечек. Ну, уже очень жарко, уже жарит. Все, теперь-то уж точно пошлите домой, да? Вроде животы так уже отъели. Теперь синие цветочки едим. Выходите, пошлите. Ни одного облака вообще нет. Немножечко сейчас подожду, пускай поедят, и пойдем. Все чихают, здесь ходили, сейчас они объели уже цветы. И я чихала, наверное, пыльца летит во все стороны, они тут чихали. Сейчас уже перестали. Нет, ну все, пошлите, да. Там чихают. Давайте, пошлите. В тенечке вы и там будете прятаться. Сейчас еще пока по дороге поедим. Пойдемте, давайте. Ребята. Ребята, все на своих местах думают, я шучу. Слышите, чихает там. Ребята. Этим неохота вообще в облом вставать, так из этого, из тенечка выходить. Сегодня, наверное, ну вот прямо самый такой жаркий день. Прям ненормально жарко, не знаю, там за 30, сколько там. Прям передавали, предупреждали, что трудно.
в этот день, если есть возможность, конечно, лучше не выходить. Вот мы пораньше уложились погулять. Идем домой и будем сидеть дома. Хочу переселить двойняшек. Хватит сидеть, а то муж косит, и я им ношу траву. То бы мы ее на зиму складывали. А то я им... Зачем я им в сарай ношу траву, когда вот, пожалуйста, ешьте, они здесь, они едят уже хорошо. Но я держу из-за того, что им к 3 месяцам, еще нет 3. И я их молочком пою. А если я их сейчас закину в общий... Чихай, слушайте, вообще... Они идут прям и все в этой вот в пыли, в пыльце. Аллергия у вас, девчонки. Лечат людей от аллергии своим молоком. Вот, наверное, себе ничего не оставляют полезного в организме, все в молоко отдают. А сами ходят, чихают. А если я перекину двойняшек в общую группу, из детской в общую, естественно, все, молоко я им уже давать не буду. Но они уже достаточно большие размерами. Едят хорошо. Я думаю, они здесь отъедятся больше, чем они там сидят, ждут моего молока. Сейчас, наверное, перекинем сразу. Милану придется позвать. Ой. Коровку хотела вывести туда же, в отдельный загончик для козлов. Ну, что-то с коровой, не знаю, получится у меня. Корова идти не козочка. Слушаться она не собирается, они какая-то она не такая, не покладистая. Ушли, опять кого-то потеряли. Кто там у нас? Ребята! Да что ж такое? Чего ж мы сегодня все эти маленькие... Няша, нет? Да. Здесь-то Няши нет. Няша, наверное, Альпунька и Митька. Отстали дети. Хорошо, я их услышала, они где-то вообще далеко. Молодец! Вот какие у нас умные козы. Няша! Митя, Альпуня! Альпуня! Давай сюда, Альпуня! Альпуня! Видите, они опять смотрят упорно туда, в ту другу. Не на голос. Да, здесь! Наконец-то! Ура! Они когда пугаются, они голос напрочь не слышат и бегут в противоположную сторону. Няся, кто мои молодцы. Смотрите, какие у нас умные. Ой, как страшно было. А хозяйка ходит, не видит. Они отдельно, наверное, где-то были. Хозяйка на этих смотрит, которые еле дышат. Молодцы! Ой, какие вы у меня умные козы, няня, какие вы умные козы. Я вас ругала, как помнишь, первый день. Говорю, ничего не понимают они вообще. Пошлите, все, это правда жарко. Пойдемте. У меня аж телефон весь в пыли, запылился. Правда, здесь пыльца летит. Давайте, теперь за мной не отстаете. Давай, как страшно-то было. Ой, как собачка, гляньте. Ты моего Руся. Да, Альпуня. Все, не страшно, все, вы нашлись, молодцы. Все. Давайте. Все, теперь-то уж точно. Нам надо взять эту гору. Идем. Ой, за мной. Ой, рыжая коза, тебе жарко. Рыжая коза. Чихает. Ой, правда, девчонка. Ой, глянь, слышите? Мы сейчас уже прошли, здесь трава короткая. А там шли. За мной мои умные козы. Козы такие умные вообще. Как собачки вокруг дышат везде. Со всех сторон. Всем тяжело. Ну не тяжело, нормально. Сейчас придут, попьют, и они там улягутся. Все, Мишаня и рыжая коза. Они, видите, они почти одинаковые, они от одной матери. А где рыжая коза? Рыжая коза. Ах, сейчас.
Ай. О, вот кусал за руку. Они от одной матери, только в разный год. Естественно, Миша постарше, это видно, покрупнее. А рыжая коза помоложе как раз идет от тех, от заанинок, про которых я уже 100 раз говорила. У меня там была заанинка, сейчас ее уже давно нет. Очень хорошая, очень удойная. Так, а вы вдвоем, а Митя у нас вперед убежала, да? 3 сестрицы. Где третья-то? А то ничего удивительного, что сейчас опять потеряем кого-нибудь, пока дойдем. Не, Митя там идет. Уйди, рыжая коза, Джетке и так тяжело. Задирается. К дому как начали, все, уже повеселее себя чувствует. Там стояли, еле дышали. Хозяйка так же, как животное идет, тяжело дышит. Ну, в горку. Туда-то мы так весело, так прям задорно с этой горочки бежим, скачем. А подняться, короче, уже после 2 часов гуляний. Папа сегодня с утречка побегал здесь с той косилкой, с блоком. К пчелам дорогу. Опять чихаем, цветы. Цветы, пыльца. Эх, вот козы. Вы какие-то неправильные козы с аллергией. Но дают правильное молоко. Потому что... Не надо скошенные, вы деловые. Пошли. Никто не мекает. Опять показалось, что кто-то вдалеке. Господи, у меня со всех сторон. Эти побежали. Эти быстрее домой побежали, уже не хотят разбегаться здесь по полю, не хотят уже. Давай. Немножечко осталось. Хотят уже бы... Вот. Все мной козел. Хотят уже быстрее прийти домой. Так. Видите, а я говорила, что у нас здесь будет? Я не помню, наверное, говорила, да? Сейчас покажу. Ну, конечно, вчера-то я, наверное, говорила. Сейчас. Давайте. Водичка там есть у вас? Давайте. Молодцы, прям так хвалю. Не бойся, Митя. Митя такая дикая, эти уже ко мне привыкли. Отойди, коза! Не бей их! Давай. Коза, уйди! Прям стоит! Отойди! И бьет ребенка. Герой. Все, я пошла. Все, помыл, все. Фу, слой пыли на телефоне. Я ж плохо вижу в экран-то. Так. Ну, говорила, да? Конечно, сказала, наверное. Как называется? Господи, теперь вы скажите. А что это? Как он, эта штука, вообще мозг? Мозг домой хочет. Дом увидела, все уже. Хочу домой. Я опять хочу. Эта штука. Не сеновал. А как называется? Для сена, в общем, штука. Сенник, да? Ну и сеновал можно, да, назвать. Вообще. Вот они уже третью. Ну, не приготовили 3 эти балки. Так. Третья будет вот до сюда. Не такая ширина, в общем, будет... Нет. А вот посюда. Это посерединке они, да? Надо обязательно, оказывается, поставить их. Вот. До сюда шириной будет. Экран пыльный, ничего не вижу. Сейчас день, муж мой, как всегда, на другой еще работе. Сейчас приедет, не знаю, что они тут будут делать. Может, пока дом начнут, не знаю. Дела всегда есть. Никогда нет такого, чтобы сидели мы. Ну, что-то или погода нам мешает. Если погода мешает, значит, начинают делаться другие дела. Вот так, в общем, такого нет, чтобы... Муж сейчас не дома сидит. Такого нет, чтобы сидели дома и ждали что-то, какой-то хорошей погоды. Вот. Но вот эти... Второй ряд, они будут сегодня, Леша придет, а Леша тоже на работе, придет вечером нам помогать. Они будут доделать, а будут переделать. Опять это вынимать,
всю вот эту конструкцию, потому что они когда стояли, вот куда я отхожу, назад, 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 далеко, вот там вот они вчера поработали и стояли вечером уже. Лёша хотел уезжать и смотрели, и они тут увидели, что что-то тут какие-то косяки, в общем, как-то не так поставили. Ой, я чешу, все вот укусила. И, в общем, они нашли какие-то тут ошибки. Будут опять ее убирать, хотя уже это второй раз они сначала поставили не так. Потом опять убрали, поставили. И вот сейчас будут еще раз убирать и опять ставить, видите? Ну, потому что трудно. Огромных размеров, и это уже все сбитое, вот это прям целиком, все вот это вот. Ну, не особо-то трудно, но и не особо легкая эта работа, так что они сегодня будут переделывать. Вот, и это у нас будет 6 на 6, сказала, да, высота. А высота сколько? 3 метра, наверное, у нас. Не знаю, наверное. Теплица. Ой, как здесь жарко. Не все еще помидоры подвязали. Огурчики. А нет это у нас огурчиков? Ой, фу, какая тут жара завязывается, огурчики. У нас только мы поздно посадили. Поздно. Так, вчера Авраам вроде поливал. Заставили, но что-то опять сухо. Вечером опять надо будет все пролить. Ой, пекло здесь, пекло. Помидор какие-то огромные. Вообще, видите, смотрите. У нас прям нет таких. Нет, в смысле, я люблю заниматься землей, тоже это нравится, что-то сажать, что-то делать, что-то. Но видите, на это же нужно время. Как пошел сюда, здесь же тоже часами. Если я буду здесь делать, я не сделаю сыр, я не смогу гулять. А раздираться, разрываться, поэтому здесь у нас не особо красота, не особо прям, ну, помидоры-то все равно будут. Мы ели в том году, да, до октября, до ноября мы ели в том году свои помидоры. Я все показывала, меня как распирала-то яичницу со своими помидорками из халуми. Муж как-то до этого еще была плохая погода. Он говорит, давай дорожки здесь делать, давай что-то заливать. Дорожку. Я говорю, зачем она тебе нужна? Тратить время и деньги на это. Ну, я не знаю. У нас не такой канал, у нас не такая жизнь. Есть люди, которые просто живут этим, у которых вся жизнь вот в этом огородничестве, да. И, естественно, там все как надо. Если кто-то хочет чему-то поучиться, это не к нам, это туда, на те каналы. Мы так, для еды. Укроп сажали еще давным-давно, я не знаю. Просто его уже додергиваем. Капусту тоже уже надо выдернуть, выкинуть. Телефон прям чую, горячий-горячий. Пока он у меня не отключился, все, я его выключаю. Уже камера не включается. Тыркаю, перегрелась. Сейчас пойду домой. Открыла вторую дверь, потому что, ну, вообще слишком сегодня. Не знаю, 30 сколько жара, надо кирпичик подставить. Не знаю. Все. Вышла коровку покормить, папа тут косит. Деревья мои обкосил. Елочки, березки. Тоже приростики, живое дерево. Ух, в этом году травы сочная какая, классная, вообще здорово. Здорово.
Вот эта березка какая пушистая. Смотри, как разрослась. А им под сеном там мокро. Слой этот толстый делала. Да, там сыр у них. Хорошо, поэтому и мутировала. Ой, прям какая она красивая, пушистая. Во все стороны. Разрослась-то. Сейчас прокосит, так сразу будет красиво, будет видно эти деревья. Приростики везде. Сосны там может посмотреть. Но сосны сейчас в траве, это надо их идти. Сейчас он прокосит. Потому что соснушки, они такие там маленькие. Ай, какая, смотрите, красиво торчит. Вот у нас такое здесь. Но это, правда, от пчел далеко. Пчелы-то там, в той стороне, на том конце. Но все равно и там цветочки-то всякие. Вот масенькая соснушка. Смотрите. Приростики. Не знаю, вот думаю, на следующий год начинать мне их формировать или нет. Или так пускай растут. А то если начнешь формировать, прищипывать, это ведь нужно каждый год делать. А если, допустим, через год, я не знаю, можно так? Так-то да, вроде они попушистее будут, покрасивее, если прищипывать, отламывать. Но не знаю. Вот эта елочка. Красивенько тоже он. Приростики. Сейчас прокосит, красиво будет. И вот еще малышка тут. Там они тоже есть, там прям до конца. Вот как идут эти все столбы, это наш участок еще. Но не пойду туда, неохота мотаться по жаре-то. Че, он покосил немножко и убежал. Пить, может, пошел, не знаю. Ой, ну прям она пышная, прям во все стороны. Она уже, смотрите, они уже такие свисают, да? Веточки склоняются уже, смотрите. Эта березка уже такая красивенькая. Да, если у тех еще маленькие такие веточки вверх, это уже прям вся такая склоняется. Она уже такая плакучая.